во-первых, было видно, что в команде ФК намного нужен результат, чем нашим футболистам. У нас, к сожалению, выпало пара футболистов. Не было той самодачи, которая, которая нужна в играх. Если выпадает пару человек, то это же не команда получается. Это не легкая Нет Не каждый за себя. Здесь все должны быть один раз этого на результат. Ну и, к сожалению, тоже, что это вы видите, реализация момента. Столько моментов они позабивали, а сумме можно дать должное. Было там сколько? Четыре. Четыре с половиной момента, они три забили, Даже, можно сказать, третий это был, это не момент, а полмомент, но вы, вы максимум ну, вот из этого складывается результат где-то мы свое прожили а они по максимуму это наверное и от этого и складывается результат что они больше хотели им нужно было больше они этого добились У нас где-то в каких-то моментах кто-то не добежал кто-то не пас не точно давно ну, было видно что вальготность В sì. <interferes> целом, как вы оцениваете сезон уровень? Ну, могли бы быть намного выше, можно так сказать. В принципе, мы с лидерами, со всеми здесь в течение четверка сыграли удачно. А вот с такими командами, как-то где-то, простеряли очки, где нужно было брать, но потеряли. 4 на 4 с минус, так. Спасибо. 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 Счастливо. Спасибо. До свидания.